она начинает тебя забывать. И ты это чувствуешь, словно подкожно. Пытаешься что-то найти и узнать, и душу своим появлением встревожить. Она начинает уверенно жить, шутить, флиртовать и друзьям улыбаться. И рвется из прошлого тонкая нить, которая долго пыталась не рваться. Она начинает с нуля. Ну и что? С нуля начинать — это вовсе не страшно. А страшно рождать бесполезно того, чье ее сердце по жизни не важно. Она начинает тебя забывать. И знаешь, она тебя все же забудет. А время заполнит пустую тетрадь другими людьми, и тебя там не будет.